Вот она, мастерская, в которой я работаю, как она есть. Работала я здесь около 2 лет. Порядок наводил как мог. Пришел, когда здесь хлама было. Вот он стол по уровень стола. Вот так засыпано все полностью. Стола этого видно не было вообще, потому что на самом столе хлама было вот так вот по верхнюю полку насыпано. Ну, вроде как немного разобрался, рассовал. Тут рассортировать постарался по полкам то, что нужно, что не нужно, что реже использую, что чаще. Там наименее часто используемые вещи стоят, ну, в основном такие вот какие-то жидкости, разнообразные газы. Вот. Здесь сделал себе такой стенд. На стенде сделал ему подсветку. О, без света лучше. Сделал вот такую лампочку-светилку. Подвесил ее. И теперь у меня она надо мне свет здесь, я здесь. Повесил ее. Надо мне, взял ее и на тросике передвинул. Вот у меня песочки теперь освещаются. Полностью все осветить мне не удастся, потому что я здесь как не поставлю лампочку, мне обязательно сопрут. О, одну уже сперли. Нормально. Так, что еще показать интересного? Тут полочку прибил. Тут полочку к молоточкам прибил. Тут тряпки вечно у меня живут. Бардак. Сверлильный станок. Сверлильный станок кто-то брал и не поставил на место. Теперь он на месте. Дальше. Что еще рассказать интересного? Ну а так. Вот эта вещь, это у меня подставочка. Это у меня тепло так делается. Аккумуляторы, зарядки. Вот этот металлолом надо заводить. Здесь 3 двигателя, куча запчастей. Их надо все 3 оживить. Когда это делать, не знаю. Ну, там тоже синенького цвета лежит долгострой. Бензорез. Сгорела поршневая, не можем найти на нее замену. Там тоже какие-то детали, тут какие-то детали, табурет завалило. Станок для заточки цепей, кстати, советую очень. Кто занимается, точит цепи,